Всем привет по вашим многочисленным запросам. Я играю в метель. Ну, как многочисленным, один человек, но не суть важно. Так, давайте сыграем в золотой стёк, потому что я за первого уже играл, не прошел, но... Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Стрёмно. Мы ехали около часа до Особенно моего в дома. метель. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Ну, понятно, стрёмно прям. О. Что тут у нас есть? А, нифига, их можно собирать. Подумала, это украшение. Так, мне кажется, под кроватью должно быть что-нибудь. Нету. Как мне выйти отсюда? Ну, слушайте, у нее местечко-то покозырнее, нежели чем у того. Как вы слышите по звуку, я взял наушники в какой-то веке. По-моему, эта мышка нахер не работает. А, блядь, болтом. А нахера мне эта мышка? Может, еще раз получится? Болтом. Подсказку не хочу смотреть, поскольку это реклама и все такое. Ну, куда мне девать отмычку? Так, давайте посмотрим, еще что-то есть. Есть сральник. Есть тыква, которой уже нету. Была херня, которой уже нету. Поднос. Кровать. Ну, могло бы быть что-то под кроватью, но в этом тыкве ничего нету. Тут, ну, тоже вряд ли. Что-то есть. Нифига не понимаю. Сейчас. Так, давайте думать. Нихера не понял. Давайте подсказку. Так, подождите. Что за говно? Где звук? Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Так, все, погнали. Теперь я знаю, что делать, короче. Забираем отмычку. Гаечным ключом уже это говно открываем. Нужно поскорее найти выход. А я думал, нет. А я думал, сова. Как я этот мем вообще вспомнил? Так, ну тут ничего нету. Тыкаем просто везде и вся. Потому что такая игра, блядь, спрячут, конечно. Спрятать могут где угодно. Надеюсь, у меня тут звук не пердёж в микрофон, но такое ощущение, что да. Ага, ручка.
Где нету ручки? Вот тут нету ручки. Ты капкан! Ой, я чуть на капкан не присел. Жопой. Тут инструменты какие-то, блядь, забирай, сука. Ладно, извини, не YouTube, я никого не оскорбляю, это вообще вымышленный персонаж, и да. Это все в шутку. Да уж, это стрёмно. Так, ну это 100% я должен чем-то отморозить. Мне, походу, еще одну придется подсказку смотреть. Так, ну то есть, смотри, я могу же вот это... Не, если бы я лед мог бы достать, то я был бы сверхчеловек. Так, что я тут нашел? Ни хера. О! Ну, это просто подсказка. А, это, наверное, типа, если зайти... Маньяка зовут Фрэнк. Хотя не факт, конечно. Темно, хоть жопу выколи, конечно. Понятно, сюда, короче, надо... Гениальный ход. Проклятие. А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Блять. Сука, я дверь открыл. Блять. Ну все, пизда мне. А? Кто включил свет в ванной? Вот пидор. Давай, жахни меня. А он меня газом херачит. Вот ты пидор, блядь. Я хотела вообще-то током по члену. Думаешь, ты тут умный? Нет. Твою же. А, что за шум? Хотя это не в силах. Не в силах это просто предотвратить. Теперь я все сделал. Ну, что ты мне, блядь, сделаешь-то? Давай. Ну, давай. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Ага! Попалась! Что за говно? Я думаю, время остановлено. Вот ты сволочь. Что-то слишком сложно как-то, не считаете? Ладно, погнали по тактике. Берем. Скорее всего, мне надо заглянуть в его комнату. Нужно поскорее найти выход. Так, мы закрываем все. Ручка. Нога! А, что за шум?
Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Блядь, Крис. Как они вообще похер просто на ногу. Вообще спрячься, а то это увидит еще, что у тебя нога в крови. Скажет, типа. Так, погоди-ка. Почему у тебя нога в крови? Здесь кто-то был? Не, это у тебя шиза. Чел. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Какой в жопу открытый ящик? Какой открытый ящик? Где я ящик открыл? Ладно, я пересмотрю запись. Почему-то я ни хера не понял. В какой жопе я ящик открыл? Ну ладно. Я же его потом обратно закрыл. А, этот ящик, все, понял. Правда, у меня теперь вопрос, а где-то ручка? Подождите еще. У меня тут пара вопросиков к этому, блядь, предложению. Какого хуя у меня какого хуя у меня тут это все вышло, пока я отходил. Ну ладно. По-моему, должно было быть в этом ящике. А, нет. Аж. Что за черт? Пошел нахуй! Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Пошел, блядь, пидор ебаный. Ага! Давай, давай, давай. Попалась! Сейчас, скорее. Ой, что-то слишком сложно для меня, по-моему, это игра. Давай сейчас смотрим. Погнали, спидран. Берем. Ключ. Давай. Быстро. Нужно поскорее найти выход. Погнали просто хуя, но у меня же теперь, блядь, после этого звука не будет. Алло? Блядь. Погнали без звука. Спидран, блядь, без звука. Погнали чувствительность на максимум. Что за говно? Это что за хуйня?
Ой, ебать, чувствительность, реально, нихуя себе, блядь. Так вот сделаем. Это что такое? Нахера? Дай мне хлопушки. Что-то мешает открыть дверь. Так, я могу... А вообще включена, не включена? Что происходит? Так, все ли я забрал? По-моему, все закрыл, да, убрал. Эй, привет, Пипсик. А, что-то здесь не... Блядь, походу он что-то... Сука, я-яш. Блядь. Ну, бля, я открыл тумбочку. Да. Да-да, да-да. Хуёво. Что могу сказать? Звук включен. Ладно, похер, погнали, блядь. Куда этот чмошник свалил? А куда эта хуйня делась? Рычаг, наверное, куда-то сюда надо. Так, купить невидимые чернила. Выкинуть мусор. Поставить будильник, положить ключ, карту в сейф. Ого. Да. Может, веревку кусачками или что-то? Куда мне кусачки девать?
Нормально, так у него туетненько. Ладно, шучу, блин. Как залупа все тут у него. То есть мне этот компрессор нахер не нужен, да? Как я понимаю. Все закрываем, все делаем. А где же пароль от сейфа? И в какую жопу мне нужно сунуть рычаг и кусачки, блядь? Вот не понимаю. Куда вообще эта манда делась? Ну, то есть рычаг можно сюда куда-нибудь. Куда можно рычаг всунуть свой? Тыковка. Звук, звук, звук. Куда-то пропал нахуй. Звук, звук, звук. Куда-то пропал нахуй. Мне кажется, тут типа провода всякие такие, да, надо перерезать. Чё? Перерезать. Вот веревка. Перережь ее щипцами. Похер, давайте рекламу. Всем привет, друзья! Заходите на наш ТГ-канал. Тут вот будут выходить новые видео. Ну, это тут ничего не популярити, никого нету. Стоп, 4. Один это мой друг, другой это Илья, другой это я. А кто еще один? Нихуя! Ну, офигеть. Короче, заходите, ссылочка будет в описании. Тут будут выходить новые видео. Всем пока!